Ну ебать! Если бы сейчас бы выпал коллектор, было бы все возможно. Да, 256 стреляй. Еще. Ой, хорошо. Еще в косарик. Ой, найс, в косарик. Ой, найс, блядь! Я только сказала, пусть даст хотя бы... Еще в двушечку стрельнуть. Ну в двушку стреляю, ебан, ну ты шо? В двушку, у тебя шо рот в говне, сука? Пизда в два косаря, блядь, мразь! Ну в двушечку, блядь, ой, секси пойдет. Хоть что-то, мелочь, а приятно.